впервые увидел мою бабушку в Одессе на Французском бульваре. Мою бабушку звали Софья Соломоновна Розенштерн. И эта песня стала символом их любви. Я в детстве помню, когда дедушка напевал эту песню, я мечтала стать поскорее взрослой и исполнить эту песню в честь моих бабушки и дедушки. И вот эта история любви выражена в великой песне «Найдыш» «Их цо, их хоп, их цо Филипп». Спасибо. И ходит
Субтитры сделал DimaTorzok.